Добрый день, дорогие телезрители и радиослушатели. Рад встретиться в очередной раз с вами в рамках нашей программы «Профессор. Доступно о важном». Сегодня мы поговорим на тему роль подготовки кадров в нынешнее сложное время. И в студии ректор Высшей школы инновационного менеджмента при главе Республики Саха-Якутия, кандидат экономических наук Василий Сергеевич Миронов. Добрый день, Василий Сергеевич, рад вас приветствовать. Давайте начнем с того, что мы сегодня живем в абсолютно новом времени. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев ставит все более такие сложные задачи, в том числе для всех представителей органов государственной власти. А Высшая школа инновационного менеджмента – это та структура, которая готовит кадры, причем качественно, вопросы переподготовки, повышения квалификации. Это все у вас, как говорится, отражено. И мне бы хотелось сегодня узнать, каковы сегодня тенденции, которые наблюдаются в области кадрового обеспечения и подготовки кадров. И какие стоят задачи в целом перед Республикой Саха-Якутия в этой части. Да, совершенно верно, Александр Николаевич, как вы отметили, государственный сектор у нас в республике очень, можно сказать, большой, обширный, и задача конкретно нашего учреждения, Высшей школы инновационного менеджмента при главе республики, это как раз развитие командного потенциала, человеческого потенциала, управленцев наших, это и государственные служащие, муниципальные, и управленцы в госсекторе в таком широком понимании. И, конечно, госсектор, как такой большой крупный работодатель, органы власти как работодатель, конечно, должны в своей деятельности учитывать тренды и тенденции, которые сейчас есть на рынке труда. И последние исследования, выступления наших руководителей, экспертов, конечно, можно выделить несколько, наверное, их много действительно, трендов и тенденций, но, наверное, я несколько таких крупных отмечу. Самое главное, это, конечно, наверное, дефицит кадров, да, про который все сейчас говорят, и президент страны недавно говорил, да, на мероприятии Федерации профсоюзов. Это действительно такое нарастание, это еще идет, дефицита кадров. И получается, каждый работодатель поиск кадров осуществляет в условиях такого дефицита. Причем поиск талантливых, квалифицированных кадров. Сейчас по оценкам экспертов в Российской Федерации 2,7 миллиона дефицит кадров, да? Кадровый дефицит, кадровый голод, и к 30 году, по прогнозам, он удвоится, то есть не менее 5 миллионов будет, это же колоссальные цифры, и при этом рекордно низкие показатели безработицы, там 2,4% это в России, а у нас в республике тоже исторический минимум безработицы, это 5 с небольшим, процентов. И в этих условиях, конечно, рынок труда меняется, если он был раньше рынком кандидата, работника, работодателя, то есть, да, это когда работники искали хорошего работодателя, то есть сейчас, наоборот, работодатели, да, гонятся в погоне за квалифицированным работником. И в этой связи действительно есть, все остальные тренды, наверное, они зависимы от него и сопутствуют ему. Это, конечно, и технологии современные, искусственный интеллект сейчас тоже очень сильно рынок труда корректирует. И он, конечно, людей не заменяет, как многие говорят, что заменит человека искусственный интеллект, нейросеть, но при этом квалифицированные кадры, они еще компетентнее станут, да еще сильнее благодаря инструменту нейросетей, искусственного интеллекта. И, конечно, их ценность как экспертов, она как ценных работников только будет возрастать. Когда в условиях дефицита работаем, республика у нас все-таки отдаленный субъект, да, у нас и транспортная доступность, и условия более суровые, природно-климатические. Для нас это актуальность и острота этих трендов, она возрастает. И ориентируемся мы, конечно, на такие вещи, как сохранение своих кадров и взращивание внутри. Поэтому и у нас, и в целом, да, по стране роль корпоративных университетов, то есть университетов внутри, да, когда сам себе взращиваешь кадры,
вот их роль возрастает, как такой явный тоже тренд. Ну, вот такие глобальные, наверное, выделил бы. А так у нас, конечно, в связи с этим, и это как и переходя к задачам, да, которые руководство ставит в связи с этим, вот тренд на рост производительности труда. То есть мы понимаем, что в условиях дефицита кадров станет актуальный вопрос как раз производительности труда. И вот в рамках решений руководства это одна из приоритетных задач, наверное, да, вот в развитии всего государственного сектора и каждой такой управляющей подсистемы в частности. То есть производительность труда повышать. Василий Сергеевич, вы упомянули сегодня, что развиваются технологии, в том числе и нейросети. Вот для повышения уровня компетентности в этой сфере что-либо делается? Да, тут у нас уже работа на самом деле активно идет. Мы это, в рамках, если вот всю республику берем, у нас такое тоже это неоднократно и в информационной среде озвучивалось, освещалось. У нас, мы как центр IT-технологий на Дальнем Востоке, это тоже признается и на всероссийском уровне, да, мы в рамках и сотрудничества с партнерами, с такими как, с технологичными, да, как Сбер, у нас в частности, допустим, лаборатория искусственного интеллекта, да, создана, как раз она вот располагается, где IT-парк, там же, где мы располагаемся, да, Высшая школа инновационного менеджмента. И мы тоже в свои образовательные программы тоже начинаем вот вшивать как раз тематику работы, да, именно в повседневной, в технологичном аспекте применения искусственного интеллекта. То есть она действительно позволит повысить производительность в разы, да, специалистов, работников и так далее. В госсекторе у нас тоже уже применяется искусственный интеллект. Вот голосовой помощник, это всем известный, да, помощник главы. В единой системе электронного документа оборота также у нас искусственный интеллект используется, когда это идет, писем там большой поток идет, да, различных информаций, поручений, и вот анализ содержания вот этих сообщений информационных осуществляется в том числе с помощью искусственного интеллекта. Ну да, и все это очень сильно, поскольку, да, многие вопросы согласования документов и так далее. Я помню, когда вот в 92-м был руководителем администрации президента, вот наши сотрудники бегали с кабинета в кабинет, из здания в здание для того, чтобы согласовать какой-либо документ, а сегодня уже в рамках работы ЭСЕТ это такой необходимости нет. Василий Сергеевич, вот смотрите, вопрос следующий. Как вот государственные инициативы могут способствовать развитию кадрового потенциала? В каких вопросах, в каких аспектах? Тут действительно, наверное, вот эти государственные инициативы можно, они и на федеральном, и на республиканском уровне у нас реализуются. По нашему направлению деятельности я бы, наверное, несколько выделил. Конечно, сейчас все говорят нацпроект кадры. Это, наверное, ключевая вещь будет, да, на федеральном уровне. Отдельный национальный проект по кадрам, это действительно уже акцент такой, да. Там несколько составляющих внутри. В том числе и есть то, что повысить эффективность трудоустройства выпускников всех образовательных организаций, всех уровней. Так, один проект будет. Второй проект как раз ближе к нам, это профессиональное развитие уже работающего населения. То есть это как раз повышение квалификации, профпереподготовка, то, чем мы занимаемся, повысить ее эффективность, чтобы действительно... у нас есть, конечно, перекосы, да, на рынке труда, в части компетенции, профессии, которым мы обучены, и спроса, да, на рабочую силу. И как раз эти повышение квалификации позволяет это нивелировать, сгладить такие вещи, да, переобучать оперативно население. И там есть также инициатива по прогнозированию. То есть 5-летнее прогнозирование потребностей в кадрах, которые Минтруд России будет делать и будет ежегодно обновляться. Плюс в прошлом году было поручение президента страны, чтобы в каждом регионе создать центры развития компетенций государственных и муниципальных служащих. То есть это, по сути, региональные корпоративные университеты. Да,
то, что у нас уже создано, да, 25 лет назад, да, решением первого президента нашей республики Михаила Ефимовича Николаева. А вот в прошлом году президентом страны было в адрес всех регионов, чтобы в каждом регионе был такой центр. Это было, кстати, решение по итогам заседания Совета по местному самоуправлению. А у нас в республике это, конечно, в первую очередь стратегические указы главы Республики Саха-Якутия Айсена Сергеевича Николаева. У нас в прошлом году новый второй срок начался, да, главы нашей республики. Это новая волна, вторая волна, там новый второй поток стратегических указов главы. И вот 3 я бы отметил, где как раз вопросы кадров, они там достаточно много инициатив по решению кадров. Это, конечно, указ по борьбе с бедностью, один из первых стратегических указов. Там стоит задача по увеличению численности занятого населения. И вот проект «Работающая Якутия» там, да, в рамках этого указа. Конечно, стратегический указ о развитии единой системы образования. Там действительно много инициатив и по, ну, то есть в целом по формированию непрерывной системы образования всех уровней. И, конечно, вот я бы отметил, это стратегический указ на государственное управление в Республике Саха-Якутия. Это последний. От 28 августа. Да. И вот в нем как раз есть задача по переходу к новой культуре управления во всем государственном секторе. То есть это все управленцы, которые в государственной системе работают, чтобы вот эти изменения шли через, в первую очередь, управленцев. Ну и там задача по вот этому производительности системы госсектора, о которой я говорил, она там также обозначена. И вот есть там как бы пункт, который касается непосредственно нас, Высшей школы инновационного менеджмента при главе республики. Это формирование школы культуры управления. И мы становимся, можно сказать, оператором. Оператором реализации этого проекта для всего государственного сектора республики. Да, безусловно, это очень важно, чтобы и компетенции развивались, и общая культура управления. Безусловно, это, ну, я думаю, что степень ответственности государственных, муниципальных служащих, то, что они служат Родине, по большому счету, да, и в то же время они должны быть более оперативные, более, так сказать, конкретны при решении тех или иных злободневных вопросов. Как вы считаете, какова роль Высшей школы инновационного менеджмента в подготовке квалифицированных кадров для нашей республики? Ну, тут действительно, если мы говорим про управленцев, ну, государственный сектор у нас действительно в республике очень большой. Это вот мы, когда разработчики указа о госуправлении, там, примерно, да, аналитику смотрели, у нас в государственном секторе сейчас задействовано где-то почти 170 тысяч человек, без малого, это почти 30% всего трудоспособного населения республики. И действительно это большая такая категория, да, большая армия, это прям... Если производительность труда даже в этом госсекторе поднять, это, ну, капитально скажется на эффективности вообще всей экономики республики в целом. И, конечно, вот Высшая школа инновационного менеджмента, она, ну, раньше, вот, я думаю, кто-то знает, кто-то не знает, раньше называлась Институт управления при президенте раньше, да, потом при главе Республики Саха-Якутия. И вот с момента создания ее в 1998 году цели и задачи были одни, они остаются на самом деле такими же. Это как раз обучение, профессиональное развитие наших управленцев, государственных служащих, муниципальных служащих. И мы, ну, сейчас как бы то, что я говорил про тренды в начале, по сути, мы являемся корпоративным университетом, ну вот, республики, да, правительства, вообще в целом государственных структур. И, ну, наверное, такой один из ведущих институтов развития. Так, сейчас мы вот в разрезе этих сессий смотрим. Институт развития, наверное, один из ключевых, я считаю, потому что как раз занимается человеческим потенциалом, кадровым потенциалом всего госсектора. Ну и на самом деле сопутствующих много, если вот так по-простому думать. Ну, основная, конечно, функция — это обучение, да, дополнительное профессиональное образование. Но есть у нас и такие, ну, как бы развитие кадрового потенциала, то есть у нас и командообразующие мероприятия, стратегические сессии мы проводим,
Отдельным направлением у нас есть развитие бережливых технологий, бережливого производства. Это у нас с 2020 года реализуется. То есть мы внедряем в государственном секторе бережливые технологии. Вот. Есть большой пласт работы по оценке. Да, у нас раньше центр тестирования был при институте, да, сейчас это уже достаточно такое мощное подразделение, которое занимается оценкой кадрового потенциала. Безусловно, то, о чем вы говорите, это очень важные аспекты. Вот на ваш взгляд, какие навыки и компетенции сегодня являются наиболее приоритетными для госсектора? Тут, наверное, я бы это в разрезе моделей компетенций представил. У нас в 2020 году в республике была разработана и сейчас применяется модель компетенций государственных служащих Республики Саха-Якутия. Она, в принципе, применима на весь госсектор, и она актуальна для всех сотрудников госсектора. В основу этой модели у нас заложено 3 базовые ценности. Это, конечно, служение народу, государству, это единство, как командная вот такая работа, и профессионализм, конечно, чтобы каждый был профессионалом своего дела. И заложено 7 компетенций, которые мы оцениваем, ищем в людях и ориентируем, чтобы они развивали их. Это ответственность, готовность к изменениям, саморазвитие, правосознание, командная работа и системное мышление. Эти такие они личностно-профессиональные, можно сказать, компетенции. Они в таком поведенческом аспекте выражаются, больше такие, как гибкие навыки, да. А с точки зрения жестких навыков, да, вот таких более профессиональных технологий, компетенций, в рамках нового указа главы стратегического указа госуправления мы определили 7 таких позиций. Это, конечно, стратегическое планирование, то есть управленцы должны уметь ставить правильно цели, задачи, декомпозировать их, приоритеты расставлять, да, это все компетенции стратегического планирования. Конечно, никуда без проектного управления. У нас все вещи, идеи, которые призваны на качественно новый уровень, какой-то уникальный результат добиться, они, конечно, все через проектную методологию реализуются. Поэтому это второе направление. Процессное управление тоже такая компетенция, которой должны мы всех обучать. Это как раз связанные с бережливкой и так далее, когда мы все наши процессы анализируем, отрисовываем и выявляем неэффективные места, потери и более такие отлаженные процессы делаем. Потом тоже сервис-дизайн, это как раз то, что у нас связано с клиентоцентричностью, то есть сервис-дизайн позволяет нам наши все услуги, государственные услуги, продукты рассматривать с точки зрения, насколько это удобно клиенту, да, клиенты и отдельные группы населения в целом и так далее, это все сервис-дизайн. Также управление данными, это тоже глава республики на ближайшую 5-летку это компетенция, которая у всех должна быть, да, прокачана, развита, то есть принимать решения на основе данных, объективных данных, которые различными способами могут собираться. Работа с обратной связью тоже немаловажно, это как раз то, что открытость, мы умеем слышать, да, то, как наши решения реализуются на местах, допустим, насколько они правильно мы идем или нет, это, конечно, все через обратную связь. И такое коммуникативно-поведенческое управление, это больше как раз, чтобы развивать межведомственное, повышать эффективность межведомственного взаимодействия. Это когда мы привыкли, что функциональные колодцы есть такие, да, когда наружу информация выходит только через руководителей, такое вертикальное согласование, но чтобы этого избежать, это как раз эффективность межведомственного взаимодействия. Это повышать доверие внутри госсектора, и, конечно, доверие со стороны населения также будет возрастать, если они такие компетенции будут в позитивном ключе видеть, как они проявляются. Василий Сергеевич, как вы считаете, какие факторы влияют на мотивацию сотрудников к обучению и профессиональному развитию? Сейчас мы будем прерываться, и после рекламы продолжим наш интересный разговор. Будьте с нами, будет...
это же основной кадровый состав. Ну что, дорогие телезрители и радиослушатели, мы продолжаем нашу передачу. Мы говорим о важности подготовки кадров, и у нас в гостях ректор Высшей школы инновационного менеджмента, кандидат экономических наук Василий Сергеевич Миронов. Василий Сергеевич, вот мы начали разговор по мотивации, да, чтобы люди обучались, совершенствовали себя, повышали свою квалификацию. Что является мотивацией? Ну, действительно, сейчас, вот, с одной стороны, кажется, как будто вопрос не должен стоять, да, вот на самом деле сейчас в целом, если мы смотрим, популярность краткосрочного обучения, оно прям, вот курсов каких-то коротких, она же очень сильно выросла, да, и сейчас, ну, многие даже те, кто этим не занимался, готовы вот начать обучать, то есть спрос у людей на самообразование, на саморазвитие, спрос очень высокий, и, ну, как бы в этом плане, с одной стороны, как будто доп. Мотивации не требуется, но с другой стороны, когда мы работаем, ну, говорим о государственном секторе, и, конечно, мы как госучреждение, ну, государственное задание у нас есть, да, которое реализуется за счет средств бюджета республики, и вот все эти образовательные продукты, они, получается, ну, для вот госслужащих и так далее, они как безвозмездно, да, предоставляются, и тут, конечно, вопросы мотивации, они встают, да. Ну, конечно, тут мы говорим, и есть такая организационная вещь, чтобы удобно организовать, да, обучение, то есть в комфортных условиях, удобное время и так далее. Это как бы тоже немаловажный фактор для вот мотивации, плюс само содержание. Конечно, когда идет теория и так далее, ну, человек мало, наверное, да, будет мало интересно ему. Зачем мне вот лишняя там информация и так далее. И поэтому в этом смысле мы максимально наши образовательные продукты переводим на практику, такой практикоориентированный, и делаем это в формате таких более коротких интенсивов. Допустим, 2 дня, 3 дня, да, и когда вот сразу какой-то теоретический материал там сразу же подкрепляется практикой. И стараемся вот брать примеры, проекты и именно вот из реальной текущей деятельности, там, профессиональной деятельности коллег. То есть, вот, допустим, когда мы интенсив сейчас у нас идет в рамках такой сервис-дизайна, и там есть понятие жизненной ситуации, да, и вот жизненная ситуация для коллег наиболее понятная. Это когда там стоит задача организовать крупное мероприятие, допустим, да, типа Дети Азии, либо там заседание правительства организовать. Ну, то есть там очень много таких процессных моментов возникает, чтобы и коллеги были удовлетворены. И когда вот твои повседневные задачи благодаря обучению решаются, и вот мы чувствуем прям мотивация у людей повышается к обучению. Ну, то есть не зря я сходил, потому что я через свои какие-то задачи, где у меня есть контрольные поручения, где у меня есть поручения руководства, они благодаря этому обучению будут решены быстрее. Тут, конечно, вот мы на это ориентируемся в части мотивации. Как сегодня можно оценивать эффективность программ повышения квалификации и профессиональной переподготовки? Это тоже такой, наверное, немаловажный аспект. Если мы вот свою деятельность в целом, ну, думаем, что у нас есть, конечно, количественные вещи, количество обученных, да, качестве, ну, такие качественные показатели, мы говорим, что вот, ну, удовлетворенность слушателей самих непосредственно вот организационными вещами, как был организован учебный процесс, и с содержанием. Это мы вот благодаря анкетам обратной связи постоянно у коллег берем обратную связь, да, и совершенствуем свои продукты образовательные. Но вот части эффективности мы и руководством такая задача поставлена, что все-таки такой, ну, вот эффективность вовне смотрим. То есть, если человек благодаря, ну, прошел обучение, может, ему все было понятно, комфортно, но задача, такая сверхзадача, чтобы он потом у себя на рабочем месте эти знания начал реализовывать, то есть применять на практике. Вот если он обучился проектному управлению, мы, наверное, будем оценивать его эффективность с точки зрения, ну, сколько, допустим, какая доля слушателей, прошедших обучение проектному управлению, в реальности в состав проектных команд вошла и успешно их реализует. Это вот такой показатель эффективности. И мы с 2022 года в рамках вот мониторинга эффективности наших курсов образовательных мы делаем опрос руководителей. То есть вот список у руководителей есть, их сотрудников, их подчиненных, коллег, и какие курсы они у нас прошли, и просим их
дать обратную связь, ну, повысилась ли эффективность его работы по тем направлениям, по которым он обучался. Еще один вопрос вот касается части реализации антикоррупционного законодательства, да, вот конфликт интересов и так далее. В основном у вас обучаются люди, которые принимают решения, участвуют в госзакупках и так далее. Вот в этой части вы какие учебные материалы предоставляете или какие-то интенсивы проводите с приглашением, может быть, управления противодействия коррупции, правоохранительных органов? Да, это у нас работа, в принципе, достаточно хорошо, я считаю, налажена. Мы вот в рамках государственного задания всегда предусматриваем курсы, которые и вот, ну, Минтруд Российской Федерации, он всегда вот приоритетные направления профразвития гражданских служащих, госслужащих, они вот ежегодно их утверждают, и там, конечно, всегда есть вот как раз вопросы, допустим, антикоррупционного законодательства, и тут у нас, ну, достаточно уже такая отлаженная работа с управлением по профилактике коррупционных правонарушений. У нас прям сами сотрудники управления выступают экспертами-лекторами, то есть прям, ну, практики, да. С этой точки зрения всегда спрос, ну, то есть нехватки слушателей здесь не бывает, всегда заполняются аудитории у нас, и разные категории, то есть есть и для тех ответственных сотрудников, кто там в организациях, в органах власти отвечает в целом, да, это обычно сотрудники кадровых служб, кто вот за соблюдение антикоррупционного законодательства, и вот для всех, вообще для всех категорий, кто должен декларацию тоже сдавать ежегодно, да, это у нас есть. Допустим, есть по национальной политике тоже как бы такие обязательные вещи, которые мы всегда проводим. По вот межнациональным этим тоже мы вот такие вещи. Конечно, есть всегда для впервые принятых на госслужбу у нас пакет, да, образовательных продуктов. Это все у нас как такая минимум образовательный, да, он у нас есть. Ну, еще один интересный вопрос, наверное, для телезрителей и радиослушателей, вот, которые находятся в районах. Как вообще вот выстроена работа по подготовке управленческих кадров в наших муниципальных районах, городских округах? Да, у нас это тоже отдельный, наверное, такой пласт работы. Ну, вот с момента создания Высшей школы инновационного менеджмента она тоже ориентировалась на муниципальных служащих, на уровень местного самоуправления. И тоже вот когда особенно закон о местном самоуправлении внедрялся, там прямо, когда тогда еще институт управления был, массовое обучение было. Даже были эти представительства института управления на местах, ну, то есть коллеги, кто обучал. И сейчас вот в рамках формирования единой системы публичной власти, то, что вы сказали, да, то есть для населения же не важно, там, какой уровень муниципальный или государственный решит их задачу, главное, чтобы задача была решена. И поэтому, чтобы вот эта единая такая эффективная работа всех органов власти для достижения стратегических целей хорошо шла, вот у нас мы, ну, сказать, вот задачу с этого года уже мы ее начали, со следующего тем более, это усиление работы с органами местного самоуправления. Вот мы для вновь избранных глав в текущем году проводили обучение, да, то есть базовые вещи по законодательству и так далее проводили. Начали с районами отрабатывать в части сейчас вот по декомпозиции. Ну, то есть это вот те показатели, которые стратугазами главы предусмотрены, мы их уже, какие цифры и результаты должны быть достигнуты в каждом муниципалитете. Мы вот такие образовательные интенсивы проводим для районов. Мы вот в Мегино-Кангаласском районе провели, Верхоянский район, у нас Верхневилюйский. Вот, отдельно заключаем вот соглашение с каждым районом по такому взаимодействию с нами. Да. Это 3 направления. Вот непосредственно обучение, это разные курсы, и в рамках государственного задания, и на внебюджетной, то, как бы, да, на коммерческой основе, то, что необходимо району. Допустим, проводили мы в Жиганском районе по разработке целевых программ, к примеру, у них такой актуальный запрос был, и так далее. Ну, то есть у каждого района свои вот, да, акценты по части курсов. Второе направление — это бережливые технологии. Это действительно запрос у муниципалитетов есть. Мы это будем создавать муниципальные центры компетенции в области бережливого
бережливого управления. Это мы вот начали сейчас активно с Горным районом это делаем, с Мегино-Кангаласским тоже, ну и вот как бы это у нас расширяется. Сейчас их все больше становится, муниципальных центров. Сейчас вот отдельный на Слега тоже выходит, вот Болгуньяхтах, да, тоже мы недавно с ними отрабатывали, и в рамках фабрики процессов у нас во ВШИМ, и вот выездное у них тоже. И третье направление — это как раз ну, работа по стратегическим приоритетам, по стратегии развития районов. Там мы готовы и части актуализации стратегии развития района подключаться, и определенные исследования проводить, ну вот стратегические сессии, потому что формат, когда сама команда муниципально-управленческая, да, вот работает коллективно над решением тех или иных задач, она, конечно, наиболее эффективна. Когда тебе, вместо того, чтобы тебе со стороны кто-то пришел и написал, да, за тебя там документы программные. То есть они сами участвуют в выработке. Да, это вот в этом ценность. Определяет стратегические цели да, и задачи. И, конечно, мы планируем вот тоже по поручению главы республики, мы сейчас отрабатываем с РАНХИКСом, то есть с президентской академией, да, ну, такой специальный образовательный продукт для управленческих команд наших территорий. И вот в рамках ВШИМ тоже у нас, ну, как Центр развития территории мы запускаем, да, чтобы он вот акцентированно, целенаправленно работал с муниципалитетами. Вот. Ну, конечно, уровень компетенции, он должен не отставать, да, от уровня муниципальных служащих, от уровня госслужащих. Вот каковы ваши ближайшие планы и перспективы в сфере подготовки управленческих кадров для нашей республики? Ну, действительно, тут планов, наверное, задач очень много, и если мы раньше работали с целевой аудиторией в 7 тысяч человек, да, это примерно 2500 госслужащих и примерно там около 4-5 тысяч муниципальных служащих, ну и в меньшей степени там иные категории, то сейчас у нас целевая аудитория расширяется уже на 24 примерно тысячи человек. Это управляющая, ну, такая управляющая подсистема от всего госсектора. То есть это руководители, линейные руководители всех государственных учреждений. Это у нас и по образованию, да, огромный пласт, по здравоохранению, но вообще по всем отраслям. Плюс госпредприятия, то есть сферу такое нашего фокуса, да, внимания входит. И, конечно, очень большие задачи стоят и, то есть, если по направлениям смотреть, то есть все наши направления в итоге будут на вот эту целевую аудиторию распространяться. У нас стоит задача внедрения полного цикла управления персоналом на госслужбе, в первую очередь, да, и, конечно, она потом пойдет и на... То есть это чтобы вот в больших корпорациях это уже, ну, эффективно внедряется, то есть начиная от того, как человек попал, то есть подбор кадров, их адаптация, обучение, развитие, что у нас реализовано, работа по результатам, то есть в зависимости от результатов у них будет как бы и их карьерная траектория, и меняться. Ну и когда вот человек выходит из системы, то есть бывают такие выходные интервью, да, понятия. Человек, когда увольняется, у него берут интервью. Почему? Ну чтобы дальше его не терять, во-первых, потому что из фокуса внимания, ну, чтобы он тоже может и вернуться и так далее, ну и в целом, чтобы анализировать причину. То есть кадровая аналитика, чтобы была в госсекторе. Ну и в целом вообще стоит задача, ну, мы это совместно с нашими партнерами будем реализовывать. То есть в целом кадровую политику республики ориентировать, чтобы, ну, республика была привлекательна. То есть каждая, ну, то есть госсектор привлекателен для кадров извне, и предприятия наши привлекательны. Ну, то есть тут тоже такая комплексная кадровая политика должна идти. И, конечно, мы готовы вот становить, ну, быть одним из таких главных институтов развития вот именно в этом аспекте. Потому что госсектор, как я говорил, большой, и есть шансы на успех в этом плане. А так, все наши проекты, которые мы реализуем, конечно, будем продолжать. Это и кадровый конкурс «Якутия вперед», это если как лидера России, но вот на уровне нашей республики, да. В этом году мы активно начали вот в части HR тоже работать, ну, вот управление персоналом, да, вот весной HR-форум провели. То есть там и госсектор, госслужащие у нас участвовали, но и в том числе и корпорации, и бизнес. То есть вот такая... Хорошие отзывы были у участников, мы это продолжим тоже в ближайшие годы. По бережливке тоже мы форум межрегиональный провели,
делились с коллегами из других регионов своим опытом, и мы это, конечно, бережливку будем внедрять везде, не только в госорганах и подведах, но и вот в муниципальных образованиях. То есть планов очень много. Василий Сергеевич, конечно, слушая вас, у наших телезрителей, радиослушателей, наверное, возник вопрос, а как можно пройти обучение в Высшей школе инновационного менеджмента? Какими категориями слушателей вы работаете и вообще как можно с вами взаимодействовать? Давайте на эту тему. Ну да, у нас, конечно, основная наша уставная задача – это профразвитие государственных служащих, муниципальных служащих и вот управленцев госсектора, как я уже говорил. Но это, конечно, не мешает нам активно быть открытыми. Мы и стремимся к этому, взаимодействовать с любыми партнерами, совместные проекты реализовывать. И всегда открыты к сотрудничеству. То есть мы, как образовательная организация, готовы там. То есть у нас и внебюджетная деятельность есть, да, мы не только в рамках госзадания работаем, то есть мы можем различные проекты под запрос, под заказ делать, да, реализовывать. И вот части организации, допустим, того же, проектов по формированию кадрового резерва там, для организации какой-нибудь, для района. Мы готовы, и проект, опыт уже имеется такой. Это очень интересно, безусловно. И в текущем году, допустим, летом, у нас же год детства, да, и мы, это был такой эксперимент, мы сделали лагерь для детей, для школьников. Поэтому мы открыты к любым формам сотрудничества. На Ленина 1 располагаемся мы, да, и конечно, у нас есть сайт, и телеграм-канал, ВКонтакте, сообщество. То есть в ШИМ набрать в поисковике, там все наши образовательные продукты, все, вот каталог услуг и так далее, все открыто. Василий Сергеевич, вот огромная благодарность за то, что вы пришли в студию, рассказали о деятельности Высшей школы инновационного менеджмента. Безусловно, подготовка кадров – это очень важная стезя, и вы делаете это достаточно успешно, применяя новые технологии. У нас в республике, конечно, есть чем гордиться, в том числе то, что наше правительство открытое, да, ежегодные отчеты правительства в муниципальных образованиях вместе с депутатами. Поэтому, конечно, повышение квалификации управленческих кадров – это очень важно. И я думаю, что мы будем и взаимодействовать, будем и дальше освещать вашу деятельность. Желаю вам всяческих успехов. Спасибо большое, Александр Николаевич. Да, я думаю, что кадровый сектор – это действительно будущее республики. Вперед, Якутия!